Ребята, всем привитосы. У нас сегодня новая война против серотонина. Поедем мы вот сюда. Поедем, значит, командой с ушами, которая. Возьмем Ригарда, могилу, кота. И где-то наша королева. Вот наша королева. Поехали. Да. Поле прям огонь. Ну, давайте здесь попробуем поискать что-то. Нашли что-то. Давайте еще прокрутим так. Так, мы нашли по итогу 6 аж красных. Круто, чё. Так, давайте будем поджигать тогда этот фланг потихонечку. Я вот думаю, как бы вот тут лучше накинуть. Где мы можем словить красный? Или здесь, или вот так вот. Ни там, ни там не вылез красный, к сожалению. Тогда еще как вариант здесь можно пробросить и попробовать найти фио. Да. Только мы зарядили Квинель. Сейчас будет эквалайзер. И мы, наверное, кого-то потеряем. Возможно, даже троих. Блять, Ригарда добили. Ну, это все, в принципе, я думаю. Давайте так. И давайте так. Увы и ах. Так, продолжим. Там что-то я пересмотрел. А можно было фиолетовый кристалл собрать в этом моменте. Не факт, что помогло бы, конечно, но можно было попробовать. Так. Сюда едем проверенными ребятами. Так. Все, погнали. Какая-то очередная дичь с полем происходит. Вот так вот, наверное, надо правильно проходить. Угу. Только ни хрена вообще не помогло это. Вот ни капли просто. Ну, давайте теперь так. Что делать? Ну, давайте так. И давайте так. Так. Это, конечно, плохо, что горилла бьет. Я бы сказал, даже очень. Блин, есть хороший ход, но там реально зарядятся, наверное, все просто. Вот просто все.
Как бы его так сделать, чтобы не случилось беды? Я не знаю, честно говоря, сколько они получат дота. Ну и тут еще и отхил стыберя. Ну давайте все равно будем делать так, ну что деваться просто некуда, горилла всех убьет. Ну не надо. По итогу мы вынуждены были сделать говноход, чтобы, блин, не хочу это даже комментировать. Просто чтобы выжить. Бьет повторно эта хрень. Такс. Ну вот что ты тут будешь делать? Вот просто ну что? Давайте посмотрим, как бахнет Квинель. Ну все прекрасно. Вообще. Красота. Ну, допустим, гориллу мы добьем. Наверное. Да. Ну, давайте попробуем так еще. Ни хрена вообще. Просто вот от слова совсем. Можно попробовать еще так. Но едет комбо. Заряжает, блин, всех. И все. Кингстон выжил, ёпта. Ну давайте, вдруг он второй раз выживет. Прикиньте. Реально выжил. Но будет бить жаба и будет бить это. Фалина. Ну, давайте добьем хотя бы этого. Что не понял, он не ударила, что ли? Да Кингстон демонстрирует просто какие-то чудеса живучести, я не знаю. Ну давайте. Заело, что ли? Все. Отмучился кучерявый. Так, давайте сходим вот сюда. Вот такой вот командой. Где там наши желтые бравые молодцы? Только сюда и сюда. Все, поехали. Бляха-муха, один синий камень на поле. Я тут... Ну, давайте попробуем сейчас один раз прокрутить. Желтый Крис нашли.
Просто количество синих камней реально впечатляет. И главное, что их и дальше, понимаете, нет. Вот просто вот, ну, как-то, ну, бред же ж. Я вот, ну, даже реально не вижу развития событий. То есть, ну, можно пробросить фиолет в лобешник вот этому самому, в надежде, что прилетит хоть синий, там хоть что-нибудь, да поедет какое-то комбо. Ну, давайте будем делать тогда так, будем делать тогда так. Что, ну, так, хотя бы добили этого. Ну все, и сейчас получается у нас здравствуй, жопа, Новый год. Ну, типа, можно попробовать походить вот так вот вниз, в надежде, что добьет Аласи. Ну, то есть заедут еще синие камни, но этого, естественно, не случилось. Заехали синие камни сюда хотя бы. Угу. Это уже бьет. Ну, давайте тогда сделаем так. Хоть желтеньких соберем. И заряжается у нас уже это. Сейчас она будет бить 100% Кирилла вот туда вот, короче. Давайте, чтобы наверняка, чтобы зарядить, и сделаем так. Я же сказал, что будет бить туда. Я же сказал. Нам по-хорошему надо бы снести фрих. Чтобы отхилиться. Но фрих может увернуться. Но Аласи может увернуться тоже. Поэтому я, честно говоря, не вижу причин не рискнуть. Мы тогда сможем зарядить желтых. Если она сдохнет. Да. Так, желтый же у нас еще под этим самым, да. Давайте аккуратненько так. Давайте так. Так, давайте похилимся теперь. Так, у нас все что? На нуле. То есть, если убьют газель, то ничего страшного в принципе не случится. Давайте походим еще так, разочек. Пускай отхилится и она, эта дурочка. Так. Ну, теперь уже можно, вот честно, я не знаю, ну, взрывать, потому что, ну, это, блин, реально какой-то бред. Давайте бахнем. Это все равно зарядилось.
хорошо попала, дура. Очень хорошо. Вот оно, подоспел камень, когда уже поздно. Наверное. Байпас. Не, вытащили. Просто каким-то чудом невероятным. Едем дальше. Давайте пойдем такой командой. Все, поехали. О, вот она компенсация, да? Подъехала. Давайте, наверное, аккуратненько так. Аккуратненько так. Так, что будем сносить? Сколько? Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. 7 камней на поле можно сносить просто смело центр и перезаряжаться. Давайте так и сделаем. Так, раз. Так, два. Так, три. Просто бахаем теперь. Так. Да и все. Теперь главное Квинелю бить. Так, этот же ж не убьет нам никого, по идее. Да, вроде нет. Ну да, тут именно реально просто вот антипод. Вот я же говорю, что поля просто или все, или вот вообще вот ни хрена просто. Нет какой-то золотой середины, где надо там подумать. Так, продолжаем наше турне. Так сказать. Где там Кирилл? Вот Кирилл. Такс. И давайте. Добавим кару. Где она там? И Деандра. Вот он. Все, поехали. Короче, я так понимаю, что типа ходить надо только зелеными. Что есть конкретно только эти два цвета. Других просто в принципе нет. Ну, короче, это реально есть ходы, но не просто, ну вот, я не знаю, в никуда. Давайте еще так походим, попробуем. Вот. Ну вот. Давайте так. Еще можно пробовать вот так вот сделать. Да.
Но я думаю, что это уже слишком поздно. Просто-напросто. Ну да. Вот и все, что было, называется. Давайте так. Просто, ну, просто бред. Давайте взорвем тогда так. Глядишь, этого Бобика, может, и добьем. Хотя там хрен там плавал и нырял. Давайте взорвем так. Этот просто ультует второй раз. Круто очень. Ну, давайте еще так напоследок. А вдруг все-таки добьем? Ну, добили. Хоть и этого ушлепка. Что там, бьет заяц, делаем праздничный салют и выходим из боя. Так, сходим, добьем. Давайте пойдем сюда. Возьмем 2 ригардов на подстраховочку. И возьмем зеленую нашу тройку. Все, поехали. С такими полями только на добилах и сидеть. Вот это наш уровень. Это мы можем. Раз. Так, 2. Все. Можем даже ход пропустить, чтобы у них. Угу. Теперь бьем. Бьем. Давайте даже этого добьем. Ну и теперь тут уже просто. Давайте бахнем так. Бахнем так. Все этого добило. Ну и пускай бьет. Немножко было выдохнуть после тех боев, конечно, это просто какая-то дичь. Все. Хана жабе. Так, ну что, пойдем посмотрим, насколько мы обосрались. Где там ближе к жопе мира 213 очей, охренеть. Худшая война, я не знаю за сколько времени, 3 разбила, я давно такого не припомню. Так. Так. Или сколько? 4 разбила, получается. 4 даже. Офигенно. Так. Или 3. Ну, черт с ним, короче, не важно.
61 у нас, 60 у них, и мы проигрываем где-то, ну, дофига. Тапочка 2. Ой, я говорю 2. Тапочка 4 уже. Ну, поглядим. Что и как, еще многое впереди. Посмотрим, как дела будут обстоять. А ладно, ребята, всем спасибо за внимание, всем прекрасных полей, всем побед, всем шикарного настроения, всем мирного неба над головой, всем пока-пока.